Всем привет! Сегодня мы будем играть в один блок в Майнкрафте с Кикой. Всем привет! Заходим в мир. Я буду наблюдать, что у вас там происходит. Пошкупаем. Теперь это делать, если он сидит. Теперь это делать.
Девочки, кого мы изменили? Это не девочки. Мальчик, старый, смеялся, но мальчик. Девочки, еще нас не познакомляют? На кулаках? Ну да, она постоянно смотрит. Вы ответите, не латите. А то еще вот что ты делаешь, чтобы мы не ну всем все расскажу. Всем будет интересно, давай? Учите. Давай, я даю всем. Все посмотрели. Давай. Говорит, например, да, я говорю, он смеется, он смеется, не как духа. Это говорит на Ты вы можете нормально прийти уже. Ты вообще начинаете. Здорово. Максим, честно? Что ты делаешь? Что ты делаешь?